У меня есть очень красивый стих. Это была еще песня. Я пела все эти песни, сразу же придумывала музыку и пела. Песня возлюбленной Иисуса Христа. Любимый Господин Небес, я в Твоей власти. Закланный агнец, мой венец, сплошное счастье. В Твоих объятиях мне светло и так надежно. В один поток глубинных вод нам слиться можно. Сиятельный Иисус Христос, мое смиренье, в венке терновом за Тобой ступаю тенью. Мой золотой Господь любви, рожденье света, в греховной судорожной мгле Твоя планета. Прощанья миг на вечный крест ложится криком. Заря восходит над землей Христовым ликом. Иерусалим, Иерусалим, мой бедный город, в Тебя вошли все те, кому Христос недорог. А Иерусалим — это наш Киев. Наоборот, считается «милосурья ей». Пройду я вновь твой крестный путь долиной скорби, и у Христова палача рука не дрогнет. Взойду на крест твоей судьбы, Спаситель Божий. Соединюсь с тобой навек душой и кожей. Мой милый Бог, твоя ладонь полна печали. Распять, распять всю Божью Мать, в толпе кричали. И тихо плакал надо мной мой ангел белый, а я, страдая и любя, кричать не смела. Соединение с тобой, Господь Всевышний, нектара слаще на устах и небо выше. Вхождение в твой рай, Христос, Господь Всевышний, нежнее аромата роз и небо выше. Слияние в поток любви, Христос Всевышний, блаженнее невинных слез и небо выше. Вот у меня много таких стихов было в тот период, когда я явилась в 90-м году. Я была раскрыта как мать духовная Иисуса Христа. И всякие, кто меня видел, говорили: да, так может говорить, такой быть и так себя вести только мать Христа.